遠くなんですね。持っていくでしょ。何町だよ、大都会よ。ああ、これ、あそこ。でもだって食堂車行くでしょ。食堂車。この階段。Новый кирпичный платформ отправляется в городскую маршруту Коля. Седьмого пути третья платформа отправляется в пригородную следует маршруту Коля.いつももっと全体像。綺麗ね。こう100年、100周年とかってことなの？綺麗だ。綺麗。Уважаемые пассажиры, во втором подъезде железнодорожного вокзального комплекса Иркутск пассажирский расположен бизнес-зал, где вы можете комфортно отдохнуть и посмотреть телевизор. Во втором подъезде железнодорожного вокзального комплекса Иркутск пассажирский расположен бизнес-зал, где вы можете комфортно отдохнуть и посмотреть телевизор. Благодарю за внимание. Серже, привет. Уважаемые пассажиры, во втором подъезде железнодорожного вокзального комплекса Иркутск пассажирский расположен бизнес-зал, где вы можете комфортно отдохнуть и посмотреть телепередачи. Во втором подъезде железнодорожного вокзального комплекса Иркутск.
きたでしょ。ひねりどうとして。棒状が。木でできた部屋みたいな。すごいね。すごいね。広いね。広いから。繰り返してね。ちょうどいいなんか日陰がさ、線になって。